привет! Сегодня в этом видео покажу, как будем разбирать мотор от вот такой вот машинки полуавтомат. Она не рабочая, называется Чайка А3. Ладно, пошлите. Вот сам мотор. Второй чуть позже разберем. Так. Еще такая штучка есть. Сейчас раскручу. Посмотрю, может латунь есть. Такая вот. Камера что-то. Угу. Сейчас раскручу, посмотрю, может латунь есть. Остатки проводов повырываем. Угу. Завод, конечно, хорошо затянул. Сейчас, это не та отвертка. Это та. Такая вот мастерская. Вот моя латунь. Собираю по чуть-чуть. Контакты всякие, клеммы латунные. Так фигово видно. Извиняюсь за качество съемки, но сейчас. Так, что у нас тут есть? Это у нас, как видим, железо. Это у нас медный провод. Я его туда отправляю. Я как понимаю, тут латуни нет и не будет. Ладно. Приступим непосредственно к самому мотору. Скручивался с вот таким вот корпусом. По весу такой, я не знаю, килограмм 5. Он не рабочий, потому что, не знаю, сгорел. Сейчас будем откручивать болты, на которых он держится. Ага, что-то не идет. Прокручивается. Так. Сейчас пойдет. Вот так лучше видно. Так. Вот такая вот штучка на такой надержалась. Это вот сюда хомут крутился, ставился. Мотор крутил и в машинке крутил. Так, ключ на 13 нам надо. Так. О, пошло. Нормально. Оп. Вот вам и все. Вот и болт. Так, болт пока что сюда один. Сейчас этот будем откручивать. Корпус алюминиевый. Это тоже алюминий. Хотя под бронзу вообще. Ну, так как... А, нет, да даже железо ржавеет. Потом на магнит проверим. Как думаете, сколько тут меди будет? Вот, блин. Это вода. Да-да, вроде вода. У меня тут хранится всякого. Такой вот ключик. Угу. Угу. Закручено хорошо. Оп, вот вам и гайка. Хорошо, самое главное, что не ржавая.
второй мотор там почти такой же. Только вот доставать надо весь корпус, резать. Так как живу я в селе, ну тут вообще что-то не закручено, руками открутил. Вот. Вот так вот провода идут в гофре. Еще какая-то дичь тут стоит. Вот так вот. Второй мотор. Нам будет весь корпус разрезать, чтобы достать его. Там жестко приделан. Вот. И болты все освобождены. Ёпта. Да, опа. Так, с этого у нас что интересно? Просто часто такие болты латунные. Так, магнитная отвертка. Магнитится. Железо. Так, тут мотор и разобран. Почти что. Так, теперь нам надо, я не знаю, как-то вот эту вот фигню разобрать. Это у нас вроде как латунь, а вроде бы нет. Я не знаю. Так, как же нам его разобрать? Есть один вариант: либо перебить вот эту фигню и выбить, либо, что не знаю, с таким не сталкивался. Под отвертку тут ничего нет. Чтоб болтов нет. Ничего нет. Как это разбирать? Это у нас железо вроде бы. Вроде как. Сейчас будем пробовать разными способами. Так, сможете его разжать типа надо. Сейчас его прочно. Угу. Нифига себе. Не идет что-то. Так, тут у нас прокладка какая-то стоит. Сейчас попробуем снять эту прокладку. Вот эту вот прокладка. Сейчас ее снимем. Отверточкой подену. Просто еще не привык одной рукой снимать. Ладно, возьмем нож. Вот такие платы есть с телевизора. Такая вообще. Не особо в них разбираюсь. Такая вот. Ну, это уже всем понятно, что это с телевизора. Такая фигня есть, алюминий еще не повыбивал. Вот этот трансформатор стоит маленький. Вот тоже кусочек от нее. Ну, то фонарик, то колонка. Ну, то ладно. Нож. Вот и нож наш. Бардак здесь вообще жесткий. Кто знает, что вот это за фигня, блядь. Эти вот две. Стоит их разбирать, я вообще не знаю, что это. Кто знает, напишите в комменты. Ага, прокладка не так уж и легко идет. Да. Разрезал ее. Сейчас буду аккуратно. Ага, она в середину идет. Я ее. Ну, сейчас разберу. Вот и снял я все вот эти. Она предельно просто, надо было разжать немного, снять все прокладки и все. Так. Вот система. Где уже какой-то звук не такой. Ротор, видим, большой. Ну, вот сейчас буду его, не знаю как. Моторы просто такие редко разбираю. Еще особо не умею, но
алюминий. Ёпта. Сейчас, блин, не знаю, как установить камеру. Только начинаю. Ладно. Тут видно. Ну, почти. Так. Собака гавкает. Мешает видео снимать. Так, как же его... Блин, и алюминий разбивать особо не хочется. Но мотор уже что-то не то. Сейчас посмотрим. Так. Так, номер мотора тут видим. Так, сейчас протрем. Так, и тут еще какие-то надписи есть. Так, плохо видно на камере. Так, а тут у нас что за надписи? 220 вольт, 50 Гц, номер 9, 150 РТ, 1400, 1420 оборотов в минуту. Тип АЕР 1694. Что-то уже, видите, мотор не крутится. О. Не. Ладно. Буду дальше разбирать. Тут что-то он не поддается. Я его всю жизнь не бал. О, крышка начинает слазить потихонечку. Не поверите. Снял это. Так. Вот крышечка алюминиевая. Такая по весу не знаю даже. Нормальная. Крутила вот это вот. Вот это вот не пойми что. Похоже на какие-то, я не знаю, конденсаторы, то ли что. Не знаю, кто знает, напишите. Просто первый раз с таким сталкиваюсь. Потом вот это откручу. Ну, вроде как конденсаторы, только почему такие большие. Ух, бля. Сейчас попробую. Попробую снять. Ага, вот это вот фигня не дает. Как оно тут снимается? Тут должно где-то кольцо быть. Кольцо достаешь, и она снимает. Ну ладно. С этим чуть попозже разберемся. Хотя нет, с этим надо. Фу, блин. Какой-то хренью завоняло жестко. После того, как мотор открыл. Ладно. Крутится. Как по маслу, ёпта. Тут я не знаю. Такие никогда не разбирал настолько большие. Поменьше, да. Вентиляторы. Тут вроде бы что-то надо выбить, насколько я знаю, что оно снялось. Или нет. Ну, сейчас проверим. Просто такой тип моторов впервые разбираю. Так. Электрод. Сварочника пока нет, но электроды уже есть. Нож, кстати, с автомобильной рессорой. Тупой, но режет хорошо. Как топор. Да. Сука. Сейчас. Видно? Так. Ладно. Сейчас как-то разберем.
Кто знает, напишите, я не знаю, как такое разбирать. Ну вот, отделил эту, так и знал. Видите, уже разноцветная. Гляньте вообще. Вот. Потом вот это отобью, да и все. Как казалось, без применения сил не обошлось. Такая вот катушечка, провода вот в нее идут. Не, медь почему-то разных цветов. Вот одна медь, вот другого цвета. Ну, это первичная намотка и вторичная, значит. Вот эти провода сейчас нам где-то откусить. Вот так вот. Сейчас тогда займусь разборкой. Видно, вот так вот нормально. Берем. Значит, тут веревка какая-то идет. Вот. Вот веревка идет. Вот веревка. Сейчас это все отрежем вот так. Пишите, у кого почем медь. У нас по 200 за килограмм. Интересно, у кого как. Но у меня по 200. Я с Дружковки, Донецкая область. Как бы. Угу. Ну как Дружковка. Село возле Дружковки. Между Константиновкой и Дружковкой. Где они в самом городе живут. Вот. Бумага и обмотана. Так. Вот, веревка. Обещаю, на днях выйдет второе видео с вторым мотором. Просто болгарка нужна, у меня дисков нет. Куда-то в город надо ехать за дисками. У нас проезд в город 15 рублей. Ну как рублей, гривен. 15 гривен в одну сторону. Плюс 6 в другую. Так что ладно так гонять. Пока велосипеда не имею. Ну хочу либо собрать электро, либо купить. Вот, медяха идет. Бумага, блин. Медь. Такая хорошая. Ну, я думаю, ее тут перерезать и с той стороны плоскогубцами потащить, да и все. Кто как делать, не знаю, я так. Сколько не разбирал больших моторов, я всегда так. Какие-то провода идут. Ну, то на старт 4 провода. Вот. Их тоже откусить надо где-то. Так, вот это веревку надо сейчас перерезать. Да, и буду добывать медь. Вот все. Кстати, провода, которые держат. Это же тоже надо. Провода. Телефон попал жестко. Так, тут такая же беда. Так вот. Да, обороты тут хорошие были на машинке, когда работала. Именно отжимала аж насухо. Так, сейчас, наверное, медь буду уже перерезать, а с другой стороны тянуть. Почему два вида меди? Вот такая вот светлая. Тут где-то еще светлее. Какая-то не такая в проводах совсем. Другая идет. Сейчас откусим два. Вырвем два вот этих провода. Вот и все. Провода у нас
идут сюда. Вилки вот такие собираю у них. Вот это вот латунные сами вилки. Пишите, почем алюминий. У нас 35. У нас дорого вообще. Ну, смотря где сдавать. Я сдаю по 200. У нас тут в поселке. А вот в городе по 160. Разница 40 гривен с килограмма. Просто в шоке. Так, ладно. Сейчас видео приостановлю. Ну вот. Первую обмотку буду сейчас снимать уже. Вытягивать. Туго идет, не рассчитывал, что так. На других моторах полегче, что так. Я просто всегда так достаю. Я не привык резать. Вот это вот. Все. Оп, оп. Так, сейчас. Одну сторону уже достал. Вот. Медь хорошая такая. Не ожидал, что тут такая медь. Сейчас отверточкой поддеваем плоскогубцами. Так. Вот. Вот еще медь. По сути тут все медь. Вот это вот руками вот так можно. Вот эту я разрезал, нет, не полностью. Туговато идет. Да, медь тут такая хорошенькая. Вот. Гляньте, пучочек такой хороший. Вот. Ну, сейчас при помощи плоскогубцев доставать как-то. Нет у меня инструмента такого, чтобы доставать. Медь я привык плоскогубцами всегда доставать. Блядь, руки режет. Жестко. Вот, сейчас вот так. Ну вот. Достал, вот гляньте. Угу. По весу чувствуется, что что-то мягче же. Зажать в такой вот пакет. Ох, пойдет. О, достал тоже по весу такой. Нормально чувствуется моточек. Так, а что у нас тут? Да вроде бы перерезал, но не все. Так, отвертка плоская нужна. Плоская. Вот такая вот пойдет. Да вроде бы все перерезал. Буду пробовать доставать. Просто одной рукой это неудобно, и камеру держать и доставать. Кому как, не знаю. Тоже туговатенько идет так. Но достал все в пакет. Так по грамму. Соберем пару килограмм. Наверное, сначала одну сторону достану, потом вторую. Блять, рвется жестко. Чтобы вам было виднее. Так вот. О. Легоненько найдет. Сейчас зажму, наверное, ногой. И потяну. В этот раз, думаю, вытащу. Стопудово. Проводок один достал. Жестко.
так туго идет, потому что надо, тут отсеки вот такие идут по одному, а то я тяну, может, два сразу отсека, и она не вытягивается. Я-то тупанул. Да. О, пошло дело. Вот. О, неплохо. Так. Так. Ну, меди тут, мне кажется, килограммчик будет. Вот. Ну, тоже медь. Тоже медяха. Кто может с моего города, пишите. Если нужна техника, возьму, разберем. Если надо что-то отремонтировать, могу. В принципе, у меня ее руки не со спины растут. Инструмент тут какой-никакой есть, болгарка есть. Сварки нет, хотя сварщик. Ну, умею много чего уже. Ну, чаще могу отремонтировать что-то. Так, ну что, будем доставать. Вот, медь. Такие вот отсеки, вот про которые я вам говорил. Вот. Какая-то жилка в них идет, а я тяну две, и она не вытягивается. Сейчас будем вытягивать. Видно тут на камере? Ну, видно. Вроде бы плохо, но... Ага. Вот, тоже фигово. Вот. Вот жилы хорошие. Будем вытягивать, рассоединять. Вот отсеки вот эти вот. И тянуть, тупо тянуть. О, вытянул. Вот. Медяха. Сейчас тоже смотаем и в пакет. Ну, бумажку, естественно, эту уберу. Но все же. Ну, бля, вот еще медь. Вот таким вот способом я достаю медь. Так, с ногами. О, ну это вот даже руками вытянулось. Такое количество уже меди достал. Немного, но блестит, родимая. Бумажка я уберу. Так, ну что, гляньте, уже считайте, сколько, пол мотора нет. Хотя, ну тут идет еще вторичка. Вторичная обмотка идет, видите. Ну, тут немного, но все же не выбрасывать же ее. Вот. Ох, медная лихорадка начинается. Камера что-то начала лагать. Офигеть. Так, нож. Ладно.
Кто знает, зачем нитку такую. Я думаю, чтобы, наверное, оно не дергалось. Не могу. Где нож? Где отвертка? Отверточка сейчас поднимем. Нитки уже старые. Считайте, им 30 лет где-то. Да больше, если не 40. Вот это сейчас. Так я с этой катушки продолжать. Вот. Все. Ну сейчас тогда так. Как в прошлый раз. Перерубаю и буду вытягивать. Угу. Так, свет. Где нож? Вот так вот ставим и бьем. Вот так вот офигенно он перебивает. Нож с автомобильной рессоры, крепкая штука. Кому интересно, как сделать такой нож, сам делал без станков, без ничего. Даже видите, ручка клепанная. Он больше не как нож идет, как топор. Вот держит хорошую нагрузку. Вот что звенело. Блин, звенит аж. Так, вот этот провод. Просто плоскогубцами это долго делать. Я это пробовал плоскогубцами, вышел. Я сейчас одну катушку перекусывать буду. Тем более еще кусачки такие старенькие. Ну все вроде бы. Можно вытягивать. Занимает буквально сколько, 10 минут. Чтобы вытянуть и перебить одну такую обмотку. Вот. Блин. Оборвалась. Ну ладно. Вторичную обмотку не перебил. Ну ладно. Это вторичную обмотку вообще легко доставать. Перебил и потянул рукой и все. Так, наверное, ножом по гену. Плоскогубцами что-то не выходит. Угу. Офигеть. Трудом идет. Вот вторая. Тут очень, гляньте, какая громадина. Резать, конечно, было бы удобнее, но резать-то долго у меня нет диска надолго. Так вот. Плохо видно. Чуть сюда. Вот это вот сейчас будем доставать вот это. Бля. Что то тяну. Это вроде то. Наверное, сейчас ногой придется прижимать и тянуть. Вот что-то оно туговато идет. Что не идет. Хотя вроде бы все перебил. И одну хватаю катушку. Нитка вроде бы держит. Да, нитка держала. Вроде как. Ну, все, вроде больше ничего не держит. Должно сейчас нормально пойти. Даже вот так вот. Да ничего там вообще не идет. Ничего. Не идет что-то вообще. И ничего не держит ни тут, ни там. Ну, сейчас перепроверим. Вроде бы все провода перебил.
когда не все провода перебиваешь. Оно, они все перебил. Вот. Так вот. Странно. Сейчас буду пробовать тянуть. Кто знает, как доставать, скиньте мне ссылку в Инстаграм там. Или не знаю. Или напишите название канала в комменты, я посмотрю. Ну, то не знаю, как я разбираю, такие только так знаю. То потому что сам научился так делать, нигде не смотрел, не высматривал ничего. Ни у кого идеи не воровал, так сказать. Микрофон достал. Так, что-то. Ну что же, разобрал вот этот мотор. Вот, пустой. Вот остался, медь, которую я добыл. Ну, ее здесь 800 грамм. Вот такая вот медь. Вот это алюминий. Вот. Ну, вот это надо где-то отбить, потому что скрутить я его не скручу. А кто знает, вот в этом стартере что есть, то я не знаю, никогда не разбирал. Вот алюминий надо где-то отбить. Тоже вот это вот алюминиевое. Подшипник до сих пор даже крутится. Ну, все, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Завтра я покажу вам, как из чего добывать латунь, сколько можно добыть. Это будет следующее видео. Всем спасибо за просмотр.